А вы не думали, когда сбрасывали трактором тела азербайджанских солдат в яму, что точно так же и с вами поступят? СМИ, вы тоже виноваты в этом вопросе. А теперь азербайджанец говорит, как закопал, так и выкапывай по одному. А после я тебе верну пленных и тела твоих солдат. Посмотрите, как азербайджанцы последовательные и требовательные. Они заставили родителей солдат, ищущих трупы своих детей, найти этого тракториста, чтобы он раскопал это место. Вот какой должна быть страна. Я уеду и сдамся Азербайджану. Азербайджанец и меня не тронет. А вы должны снять и показать миру, как я сдаюсь Азербайджану. А если не приедете, значит и вы предатели.